Да, в здании номер 3. Провел доктор Самхан. Он всегда вывешивает список оценок у себя в офисе. Пожалуйста, узнай мою оценку. Последние цифры моего номера 356. Окей, жду твоего звонка. Пожалуйста, только хорошие новости. Ладно, давай, пока. Алло. Да, мам. Я сейчас очень занят. Сейчас не лучшее время для поручений. Поговори с Мухаммадом, я занят. Да, ну же, обрадуй меня. 4? Спасибо за хорошие новости. Уф. Я такой счастливчик, не знаю даже, как я умудрился сдать этот предмет. Да, дружище, я у тебя в долгу. Все нормально, с меня ужин сегодня. Давай, пока. Наконец-то. Ты знаешь, что ты счастливчик? Ты об этом предмете? Я не могу поверить, как я его сдал. Все мои друзья так усердно готовились, но я потратил каких-то 2 часа до экзамена, и все как-то само собой получилось, ты знаешь. Но я не это имел в виду. Что же тогда? Твоя мать звонит тебе. Знаешь, что это значит, когда твоя мать звонит тебе? Если бы я только мог лишь увидеть ее хоть на несколько секунд, не говоря о том, чтобы услышать ее голос. Знаешь ли ты, что если бы я мог услышать ее голос, я мог бы не класть трубку. Я бы позвонил ей, я бы позволил ей говорить часами. Ты не можешь ощутить того же, что чувствую я сейчас. Но пройдет немного времени, лишь только миг. Вот тогда ты и поймешь, что же я имел в виду. Все это время ты не будешь веселиться и счастлив получить 4 за экзамен. Но тебя осчастливит, когда тот самый человек, бесконечные поручения, будет звонить тебе. Бесконечные поручения. Ты знаешь, как бы я назвал свою мать, если бы она все еще была жива? Я бы назвал ее самый драгоценный человек во Вселенной. Я не могу описать тебе словами то, как бы я мог называть ее. Счастье заключается не в хорошей оценке. Истинное же счастье, когда твоя мать звонит тебе. Я дам тебе лишь один совет. У меня одна дверь из дверей рая закрылась. Устремись же к своей двери до того, как она закроется, после долгой жизни, если пожелает Аллах. Алло. Приветствую тебя, мам. Скажи мне, пожалуйста, что ты хотела? عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحبتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. متفق عليه.